Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Сегодня предлагаю вам приготовить мясо по-деревенски. У меня говядина на кости. Именно из этих кусочков получается замечательная и самая вкусная рагу. Я его нарезаю на чуть больше среднего размера куски. Мясо у меня предварительно вымытое и высушенное. Крупную луковицу нарезаем на среднего размера куски. Количество лука вы можете брать, исходя из своего предпочтения. Нарезаем кольцами перец. У меня перец разного цвета. Нарезаем кружочками морковь. Чеснок раздавливаем. Нарезать его я не буду, кастрюлю. У меня скороварка емкостью 6 литров. Складываем наше мясо. Немного оливкового масла. Наш перец и лук отправляем в кастрюлю. Два листика лавровых, морковь и чеснок. Соль и перец. Чебрец. Кориандр. консервированные помидоры, одна баночка. Немного свежих помидор. И все это заливаем горячей водой. Вода должна покрыть мясо. подготовлю петрушку и укроп. А пока все мы отправляем на огонь вариться. Если у вас обычная кастрюля, на все это уйдет 2,5 часа. У меня ушло час 20 минут. За 10 минут до окончания варки добавляем петрушку, укроп. И провариваем еще 10 минут. Мясо само отстает от кости. Даже не нужно прикладывать усилий. Оно тает на губах. Получается очень вкусным. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь и делитесь с друзьями. Я рада вас всегда видеть на моем канале. Приятного всем аппетита и до новых встреч!